бывает самый разный, тихий, звонкий и глухой. Может быть однообразный, или вот совсем чужой. С колотушкой ходит сторож, в колокольне спит монах, и доносчик все не может одолеть животный страх. Дятел требует признания, ветер злобствует на дверь, барабанщик от желания разгоняет всех людей. Стук колес из-под трамвая, каблучков бегущий стук, стук отчаяния взывает голый потолочный крюк. Есть один лишь стук прощальный. Комья мерзлой земли падают из рук печально, скорбно воют, не спасли. Сердце стук все затихает, стук вселенной нарастает, стук озлобленной судьбы, стук вердикта у судьи.